Восьмой прилет. Подряд. Десятый летит. Вот Десятый. Да. Добрый вечер, Гутанабан, дорогие друзья. 2 октября 2025 года. Рад приветствовать вас на нашем новостном канале. Фэштег теслихт. И хочу сразу дать некие такие пояснения по поводу новостей. Новости по Швейцарии, по Бундесрату мы в видеоформате сегодня не делали, потому что у нас какие-то там манипуляции с электричеством проводили и попросили ничего не включать до 5 часов, потому что если что-то вы включите, будете как бы сами отвечать за свою аппаратуру. по этому поводу мы не включали. Сейчас уже... 19.00 мы сделали все переводы которые дал бундесрат опубликовали у себя в фейсбуке то есть все там в этом плане нормально кардинальных изменений нет можете перейти на наш фейсбук промониторить данную ленту что опубликовал бундесрат чем занимались на протяжении дня все там конкретно есть то есть никаких радикальных подчеркну еще раз изменений нет статус с не скасовывают никто его там не поднимал такие вопросы о скасовании данного статуса так что успокойтесь не ведите на фейки различного рода такие фейки знаете вот мы буквально тоже на днях публиковали информацию Харьков онлайн да вот тоже информация а вы знаете что Швейцария сейчас принимает по норвежской какой-то там системе. Какой норвежской системе Швейцария принимает людей? Боже мой, ну такое, знаете. Лишь бы я чем-то баламутить от этих людей. Ничего подобного. Дорогие друзья, Швейцария принимает людей, куда необходимо ехать. Ссылочки под видео. Не принимает только тех людей, которые имели ранее защиту в какой-либо стране. Это не, изменяет. не имеет никакого значения. Либо же те люди, которые не находились на момент торжения в Украине. Вот этих вот людей, да, не принимают. Всех же других людей принимают. По животных. Тоже было несколько дней таких вопросов. Но как бы я думал, что уже, ну, объективно люди понимают э, по этой информации по животных, но на самом деле едет молодежь, не всегда в курсе. Смотрите, обращайтесь к своим ветеринарам. Для животного необходимы чипы, для животного необходимы все прививки, для животного необходимы паспорта. Там целый есть перечень того, что необходимо для животного, чтобы въехать ему в эту шенгензону. Поблажек никаких не будет, чтобы вы понимали. Поляки, не пропустят. Ну, это не касается не только поляк, дорогие друзья. Сейчас с этим все очень серьезно. Программа лояльности как и для людей, так и для животных она закончилась. То же самое, если вы каким-то образом там провезете, например, животное в Швейцарию, дорогие друзья, будет все то же самое. Даже если что, вызовут полицию, если вы будете там сопротивляться, не давать животного там на обследование, или уже у него там что-то там не будет. Все карантины, все нужные манипуляции должно животное пройти. Если оно не проходила вот это в Украине, оно должно пройти это здесь в Швейцарии. Это очень дорого, чтобы вы понимали. Ну, как бы так, в общих таких чертах. И ответственность за животного лежит только на вас. Здесь не социал, никто другого не отвечает. По Украине выпустили украинских военнопленных, я бы их сказал, заложников, да? выпустили 180 там, с чем-то человек. Дальше довольно-таки неутешительные новости по нашему украинскому ПВО, потому что, как сообщается, что русские все-таки научились делать вот эти вот модернизированные свои ракеты, которые проходят украинскую защиту. Это кинжалы, искандеры, и, ну и даже патриоты американские не справляются. И это об этом есть тоже официальное извещение, я хочу предоставить тоже к вашему вниманию. Вот уже на данный момент тоже есть следующая информация. Дональд Трамп для Украины дает все там разведывательные данные. В общем, все дают, все нормально, может быть, даже какие-то ракеты там дадут, обещают, по крайней мере. Но оно, как бы, знаете, так уже, они поздно ли. Ну, вот такой вот вопрос. Столько людей погибло, пока там выясняли, кто из них там классный, кто не классный. Что есть очевидное, а что есть неочевидное, да? Ну, как бы, не знаю, дорогие друзья, игра, не игра, что все вот это вот происходит, не знаем. Русские тоже, в свою очередь, сказали, что мы знаем, что вы передаете разведданные, будет соответствующий ответ, что бы там было бы другого ожидать. По Европе идут вот эти митинги против евреев, но зато за коммунизм. <laughs> Обливают краской, знаете, и в Берлине государственные установы, вокзал побливали, Англия, теракт нападение тоже на еврейскую общину, порезали ножом, ну, нападавшего, конечно, пристрелили, но двое человек, то погибло, понимаете. В Швеции тоже была найдена машина подозрительная, стояла где-то там на парковке, и в этом автомобиле целый ящик с гранатами был. Дальше Герт Вилдерс, Голландия, голландский парламент тоже организовывает все соответствующие материалы по запрещению братьев-мусульман в Голландии. Кстати, по Украине, если вернуться, то была атака где-то на Чернобыльскую станцию, там говорят, что и свет пропал на три часа, но и на хранилище, где хранятся ядерные отходы, то есть есть там определенные какие-то повреждения. Ну, Зеленский приехал в Данию, там такое видео, знаете, где он так по-деловому, там красиво так шагает. Ну, что толку так всего этого? В жизни простого человека оно там ничего практически не меняется. Французов он арестовали Русский танкер. Ну и что дальше, <laughs> дорогие друзья? Ну, такие вот интересные новости. Новости, конечно же, довольно-таки тревожные. Все оно идет к тому, идет, дорогие друзья, к еще большей экскалации данного военного конфликта. И по России, если внимательно все вот это следить, mm -hmm. будет, дорогие друзья, скорее всего, там общая мобилизация. Это порядка времени. Потому что там тоже бьют и продолжают бить по СПГ бензин катастрофические цены. Соответственно, тоже в Крыму аналогичная ситуация. Этому все идет. И я, например, даже вот смотрел там видео интересное, там героизация, знаете, их не там русский пилот ну, вертолета, в него попал шахед, он там горел, и пока он горел, посадил этот вертолет, спас десантуру. Ну, героизация, знаете, смерть. Чем всегда характерна была Россия, это героизация смерти. Человек там ничего не значил никогда. И вот этот вот символ, да, когда там поднятый молот над человеком, серп и молот, Помните? Так это не не символы то, что как бы человеческого да там духа приподнятия, а того, что человек это молоток, человек это прачка, швачка, вышивачка. Вот что выше над вас, над вами, что вы сами по себе никто не есть. И это, кстати, если вы будете смотреть там были у меня вопросы по поводу фильма, я опубликовал свое видение с да, так вот аналогично, дорогие друзья. Но ну, просто меня удивило то, что действительно в таком художественном формате настолько открыто все показали. Я не ожидал. Но оно то и есть на самом деле. Где посмотреть фильм, тоже люди там интересовались. Да просто забейте себе в Google фильм «Суспирион» смотреть онлайн, выберите себе там и посмотрите. Но фильм очень тяжелый, я хочу вам сказать сразу, и там несколько таких линий. Политическая линия, полная манипуляция, внутренний там коллектив, да, где вот эти вот девушки там стремятся к какой-то возвышенности, но получают полнейшее рабство. Следующая там вот эта вот как бы такая ведемская линия, да, вот это вот там «Суспирион», это то, что и есть, накладывается на человека, что ты как бы стремишься к чему-то, но ты получаешь в итоге только одни страдания. Вот и все, вся жизнь человеческая. Это фильм не про ведьм, чтобы вы понимали. А это действительно художественный взгляд на жизнь самого человека. И есть интересная статья в Фейсбуке, но в Фейсбуке как бы не получила она много отклика. Но по Ютубу я опубликовал тоже заметка данную статью, то люди действительно откликнулись, и очень многим понравилась данная статья. Можете почитать к вашему вниманию. Может быть, многие поймут на самом деле, что же происходит в этом мире и что идет на самом деле, что это за форматизацию и строительство нового прекрасного мира, в который мы входим. Итак, дорогие друзья, такие были новости 2 октября 2025 года. Кто едет, едьте, будут у вас какие-либо вопросы, задавайте. Не звоните, прошу вас, не звоните, сбрасывайте голосовые сообщения, пишите, не звоните. Я вот сейчас в таком, знаете, режиме, и то там детки переворачивают, а иногда вообще, знаете, что такое творится. В общем, так, всех с праздником кто празднует праздники Всевышнего. И до скорых встреч. Поддерживайте наш канал. Сердечко, подписка, лайк. В кого есть финансовая возможность, тоже поддержите. Все реквизиты находятся под видео. Всем салют и до свидания. И хочу сказать некий такой по скрипту, потому что было постановление на скидку для арендного жилья. И мы по данному постановлению тоже обратились к нашему арендодателю, получили сегодня письма, что да, мы получили скидку на жилье 88 франков, дорогие друзья. Я по этому поводу напишу статью, но уже, наверное, завтра этим займусь. И кого будет интересовать данная тема, но как ее правильно сделать? Вы возьмете, например, пример данного письма, обратитесь к вашему социальному работнику, и там будет все расписано, что согласно постановлению, там скидка на такой-такой процент, ваш социальный работник вам даст расчетные формулы, он там все распишет, и вы это письмо просто-напросто тоже отправите уже своему арендодателю. Вот и все, и получаете там дальше ответ, что скидочка есть, у вас все окей. Дорогие друзья, завтра по этому поводу статью сделаю, так что обращайте внимание. Салют. Вот же меня так триггерит, потому что я выдумал себе, что раз я это место ждал, значит оно мое. И если другой туда встал, значит отобрал его у меня, как будто часть меня вырвали. Но тебя триггерит, и я теряю чувство безопасности. Мне бы злиться на него, но я строю из себя хорошую и идеальную для окружающих. А значит, придется подавить эмоции. Я хочу, чтобы ты видела во мне силу, поэтому пойду подерусь с ним. Мужик, я живу в иллюзии, что надо торопиться, потому что трава всегда где-то зеленее, но на самом деле есть только настоящий момент. Но важнее то, что ты у меня украл кое-что, что я считал своим. И я перед женой сейчас показываю злость и силу. А у меня вот... Я вот в детстве ощущал себя никем, потому что брат был ударником. Вот я с тех пор и соревнуюсь с ним. Пытаюсь обойти его, обойти других людей. Только так и живу. Понятно? Это правда. Он по-другому не может. Мой отец такой же. Я, по сути, за отца вышла замуж. Либо ты помолчишь, пожалуйста, либо я начну от тебя отстраняться. Я тут отстаиваю позицию перед мужиком, который на самом деле прав. И еще мне надо в туалет, поэтому я на эмоциях, надо было сходить дома. Но гордость поперек горла встала, из-за всех этих инсайтов я еще больше хочу в туалет. Эй, я спокойно мог бы объехать вас, но лучше я постою и буду злиться на вас, чем признаю суть своей злости, а именно ощущение собственной ничтожности. И как раз в погоне за собственной значимостью я езжу на огромном красном пикапе. Открою тебе тайну, пусть это и огромный пикап, это ничего не меняет. Это просто вещь. В могилу ты его с собой не заберешь. Зачем я вышла за отца? Ты вышла за кого-то похожего на отца, потому что пытаешься тем самым поменять отца. Но вместо этого можно было выйти из-за кого-то, кто не похож на отца. Была бы счастливее. Мне эта ситуация никоим образом не сдалась. У меня все хорошо, и высшее я советует ехать дальше. Но вот ниши я обожаю копаться в травмах, так что я постою тут.